Ну тяжело было, конечно, оно дало свои вот эти тренировочки, база, все это, оно, все монотонность вот это, и часто бои, они дали свои вот бою с Товаросом, уже все даже заметили, что я так уже не так, как всегда боксировал, уже так как-то чуть-чуть устал, говорят, не такой, я, я думаю, чуть-чуть подустал тоже под конец. Может быть. Но хотя я чувствовал себя нормально. И... Нас сплотило еще то, что с нами работал психолог. Оно тоже свое дает, я думаю, работа его, что он там придумал разные такие игры свои совместные. И такой какой-то дух, я думаю, был. В начале сезона я говорил, что команда. Каждый сам за себя, можно сказать. Но он очень помогает. нет, немножко понял, что и команда это очень важно. Правильно? Да, Разные да, да, да. Все равно, хоть, хотя ты хоть в Риге сам, все равно тебе друзья подсказывают, поддерживают. Оно, оно влияет на, на, то, что ты будешь делать в Риге. Мы даже когда вышли только на, на этот аппарат, аж бурашки по пошли. Ну, блин, так вообще сильно поддержка. Ну, очень сильно вообще помогло это. И я очень радовался этому, что у нас так, что может быть у нас так. Я думал, ну, на предыдущих боях он так слабенько было, может много людей, может кто-то там стеснялся, там, ну, кричать а здесь именно поддержка. Фу. Перед этим я был в Лондоне, Вот там тоже поддержка вообще суперовская была. Даже нельзя словами, там барабаны, вышиванки, они... Там нельзя вообще не слышно было. они красавцы, конечно. Может, там они чувствуют это по-другому. Когда ты, наверное, живешь за границей, ты более, более украинец ты когда ты дома живешь, ты этого Нет, не чувствуешь. Да. да, Вообще, в общем, опыт огромный от ВСБ. Я получил еще за первый сезон. Думаю, за этот еще добавилось немало. За этот сезон я набрал тоже, я думаю, ну, в техничном плане и в этих всех делах именно профессиональных, там, защитных каких-то моментах. Может, это мне поможет. Я думаю, это поможет мне, но там чуть под... там быстро бокс. Такой суетливый, более много ну, надо да. за три раунда там быстро, быстро. То есть, в принципе, попить. он существенно отличается от ВСБ, да? Да. Ну, вот, в скорости, в скорости. Здесь ты так более медленно раскачиваешься. То только... Ну, мой бокс. Ну, хотелось бы попасть на Олимпиаду. Сейчас планаю хочу попасть на чемпионат мира. Не было. А, сейчас ты спросил насчет, где мы тебя можем увидеть. Макарамазая планирую выступать. Турнир Макарамазая в июле. Даже, я думаю, даже то место, где мы были, стало ближе. Ближе очень потому что so. когда я уезжал на недельку домой, там, когда у нас были выходные, ну и так уже, хочется туда, хочется там опять тренироваться. Даже есть такие мысли, что ну, дома бывает так, не хочется тренироваться. Вот, Идешь, когда поедешь на сборы, там уже начинаешь А вот именно а, за коллективы. коллектив? Коллектив тоже. Ну, время, сколько мы были вместе. Месяцев шесть были вместе. И... тоже будет не хватать этого. Даже у вас сейчас идет арсеналы. Без него будет чуть по-другому. Хотелось бы с ним. Последним ходил сюда Вася. Саня Усик, Иринчик. Да? Вот. Эти люди много работают. Они молодцы. Ну я бы тоже так хотел, конечно. Бывает. Не хватает чуть ну, Может потому, что я сам. Ну, на сборе, без тренера. Может быть, да, и лень тоже так сделать так, да? завтра сделаю там. Сегодня я пресс не буду делать, завтра сделаю. А, конечно, у них классно. Они поставила задачу сделать столько-то, столько Они делают. Но это не только здесь было, это было и в любительском олимпийском боксе. Мы уходили, они еще вставали, зарабатывали. Вот, это, конечно, ложенка большая. Можно самому, если есть мотивация. В среднем, конечно, ты больше можешь сделать. Он тебе, да, он тебе подскажет, ты будешь работать, он тебе даст задание, ты будешь его выполнять. А так у тебя будет мысли. Ты будешь перед ним стараться ну, не выглядеть как-то слабаком. Даже там, ты будешь хотеть сделать больше когда сам ты можешь сегодня не делать, на завтра принесешь. Лучше с тренером, лучше когда тренер тебе подскажет и поможет. И когда ты уже устал, он тебе скажет, надо, давай, еще, еще вот этого. Самому тяжелому заставить. В команде я думаю, может, даже лучше быть. Ты тянешься за кем-то. Я думаю, даже профессионалы готовятся в команде. Вот у каждого своя команда. Там не один человек тренируется, там тренируется команда. Там тоже э, спарринг-партнеры, там еще кто-то тренируется с ним вместе. Там кто-то меньше есть, тоже. Везде ну, существует команда. Не может быть, что именно один. Что-то я так думаю. в команде лучше. Тебя кто-то поддержит, потянет. Ты устал, он скажет, пойдем еще это надо сделать. Еще что-то. Или давай поработаем там, На над защитой, над, тем, над тем. Ты когда ты стоишь и слушаешь гимн это тебя заряжает когда ты обнял своего товарища, и, ну, вы все рядом стоите и играют гимны, там слова эти про дух, про казацкий. Это, конечно, оно влияет на психологию человека. Я думаю, лучше, когда это еще дополнительный стимул команды. Ты в ответе за что-то. только ты То же самое да. про команды. Ты в ответе за драмы. Мне не нравится, что когда выходит с противоположной команды, вот приехали к нам гости, они выходят, например, и болельщики кричат это мне очень не нравится. Когда, например, ты в другой стране тебе кричат в холл. Ну как такое можно? Они нужно наоборот поддержать тебя, что ты вышел, что ты заслужил то, что ты сейчас идешь боксировать. Ну, я думаю, это неправильный подход. И это надо менять. Выходит любой спортсмен, хоть он противоположной ты хоть ты поддерживаешь другого ты должен, должен и тебе должно быть за честь ему похлопать, порадоваться за него, что он сейчас будет с тобой Понятно, ты э, тебе предпочтение отдаешь своему. Но я думаю, это вообще некорректно и нельзя так. Это, вот это мне не нравится вообще. Мне запомнилось именно это, когда в Англии за нас болельщики наши пришли и поддержали нас. Я не ожидал. Ну, они даже пришли на пресс-конференцию сначала. Там начали поддерживать, ну, расспрашивать, такие открытые. Это очень понравилось. Нет, агрессии нет никакой. У меня наоборот даже бывают такие моменты, которые мне не нравятся. Ну, какие-то такие мне надо добить, бывает там, это было в первом бою с Товарасовым. Ну, может, это и надо добить, что, не нужно было добить, я не добил и добивал. Да. Ну, что? там такая ситуация была. Ну, многие говорили, что надо было атаковать. У него капа упала, и я отошел назад. Многие говорят, надо было таксировать дальше. Ну, я как раз попал там, так вот ну, и, да. С деревянщика тоже такой вариант был, но я не это... Если хотелось с ним побоксировать ну, не по этой причине, там Мне он... ну, очень понравилось с ним. Ну, он достаточно сильный, техничный боксер. Мне понравился именно сам процесс. Процесс. У меня больше получается боксировать ну, с такими техничными, сильными боксерами. А это Саня Усик А что тебя ты? Да. Вы... Вы... ты... Вы... Даже... Вы... Причины, не знаю. Нет какой-то причины, вы... да? Не было какого-то случая, зачем <связь> так, рус... так тебя <связь> сейчас так часто называют или это там пару раз назвали? Усик называют. Ну, Саня, да. Санька придумал его. А, конечно, да? ну, после ВСБ, да, особенно, ну, на улицах бывает даже, ну, незнакомые люди, сидел Макдональдсе, человек подошел, пожал руку. Очень это очень приятно. В каком-то веке это слава, ну, то есть, ты будто... стал известным. Ну, я еще так сильно не осознаю этого. Для Может, тебя это хорошо. Ну, как это напрягает или радует, это какие-то ощущения. О, приятно. приятно. А Еще момент был, захожу в маршрутку, ехал в Киев, и женщина сидит, знакомое лицо, но она с моего района, тоже, говорит, Дима, да, молодец, смотрели с мужем, молодец, мы из, из, из района, вот так, вообще классно. Читал, можно сказать, читал, когда вот так была книжка интересная, что я вообще уже спать хочется, читаю но сейчас бывает, он забывается. забыл и как-то отложил. Хотя хочу читать, хочу, хочу много читать. А что любишь читать? Мне ну... нравится Джек Лондон. Смог Бельви его рассказ. Классный, такой смешной. Понравился. Читал Каэлья, тоже интересно. Алхимик. Вообще понравился. Это так. Мне тут посоветовал ну, вообще книга так раз у меня в душе так. В детстве была мечта, велосипед хотел сильно. Сейчас, конечно. Какая не мечта? Это, конечно, материально. Домик хочется. Ну, построить, ну, построить, чтобы оно так было где-то в лесу, где рядом лес, речка, чтобы такое именно спокойствие.